был задержан как просто подоз... ввиду э, наличия подозрений, что он может быть причастен к сепаратистам. Вот, но впоследствии во время беседы э, не было установлено никаких ф -ф фактов доказательств его причастности к сепаратистам, и он был отпущен. В процессе последующих были проведены боевые действия, зачистка города. И они пытались лей, на машине лей, в количестве лей. трех человек уйти лей. из города. вот этот шматы. негодяй был вчера задержан парнями на блокпосту, отпустили, блядь. Тупое оружие, я местный житель, блядь. После этого взяли его, блядь. Он сидел, блядь, да, э, нет, с винтовкой, то, и там не еще недалеко еще трое таких же, блядь. Убивал людей, вчера двоих убили, блядь. Парни молодых, блядь, с кем мы, вчера входили в город, блядь. Вот, посмотрите, Мне рожа. Захуярен, не а надо его... не, ему, не, нет, тут для, то не, то не для него... тут быстро смерть. Да. Что Ему надо Так, чтобы дох, как собака. Уже. Якобы у него на его счету имеется, Я, это, ну, с его слов, не, только не, один не, убитый. Что Ему Путин? Надо... О, правильно, а ты кто? Вот это правильно. Вот, вот. А то тут для него, блядь, слабо. Сказывай, где блядь, тут тренировал его. Макс! Откуда родом? Местный, блядь. Ну, Местный? Местный. А, Собака, нахуй. Это вот, я обратите, вот, вот пацанов ложил, блядь. Обратите внимание, чем наши отличаются от их, блядь. Наши блядь, просто их, их не кого-то берут, блядь. разбирают Знаете? на кусочки. Да. Это вам только от блядь. Скотина, блядь. Камеру. Конечно, есть улыбаемся и